Причины сухого кашля. Сухим называют кашель, при котором не происходит отхаркивание мокроты. Также его называют непродуктивным. В отличие от мокрого, он более изнуряющий, болезненный. Приступы могут длиться довольно долго, больше минуты, вызывать боль, и при этом человек не чувствует облегчения, невозможно прокашляться. Этапы развития симптома в норме. Кашель, вызванный простудой, имеет 3 стадии развития. 1. Первая стадия – сухой частый кашель без температуры, сопровождающийся першением в горле, сухостью и жжением слизистой оболочки носоглотки. 2. Благодаря активности слизистых оболочек дыхательных путей, сухой кашель переходит в мокрый. Температура тела в первые несколько дней ОРВИ держится на уровне 37-38 градусов. В эти дни человек страдает от насморка с выделением большого количества водянистой слизи. 3. Примерно через 4-5 дней активность выделения мокроты снижается, симптомы простуды постепенно утихают. Но так как мокрота становится гуще, она может накапливаться в дыхательных путях. Это создает хорошие условия для размножения бактерий. На этом этапе начинается либо выздоровление, либо бактериальное осложнение простуды. Таким образом, если у ребенка сухой кашель и температура 37 скорее всего, у него простуда. Важно создать условия для перехода сухой формы в мокрую. Для этого надо пить много жидкости, проветривать помещение, удерживать оптимальную температуру и влажность в помещении, если в комнате жарко и сухо, слизистые оболочки пересыхают, и мокрота забивает дыхательные пути. Инфекционные причины. Данный симптом обычно сопровождает инфекционные заболевания дыхательных органов, такие как 1. ОРВИ, Т. Простуда, часто сопровождается насморком, температурой около 37 и сухим кашлем, который вскоре переходит в мокрый, с отхаркиванием. При ОРВИ возникает опасность присоединения бактериальной инфекции, так как организм ослаблен, иммунитет снижен активностью вирусов. О начале бактериальной инфекции у ребенка свидетельствуют такие симптомы: сильный сухой кашель, температура 38 и выше. Если кашель мокрый, в мокроте можно заметить гной. 2. Ларингит, воспаление гортани, часто затрагивающее верхнюю часть трахеи. При этом человек кашляет в результате раздражения дыхательных путей мокротой. Особая черта ларингита – у больного меняется голос, становится тихим и хриплым, а иногда совсем теряется. Это происходит из-за воспаления голосовых связок. Кашель при ларингите иногда называют лающим. 3. При ринофарингите также может наблюдаться поверхностный кашель, вызванный раздражением кашлевых рецепторов, стекающей в горло слизью. Так как откашливание не сопровождается выводом мокроты из нижних дыхательных путей, такой кашель считается сухим. Очень часто при ринофарингите приступы усиливаются по ночам, в положении лежа, так как слизь, стекающая с носоглотки, накапливается в районе горла. Чтобы избежать этого, попробуйте спать на высокой подушке. 4. Еще одна причина ночного кашля – синусит, а у детей и любой другой насморк. Острая форма синусита сопровождается гипертермией. Однако, при хронической форме у взрослого заболевание протекает без температуры. При этом беспокоит нечастый сухой кашель и насморк, головная боль, усиливающаяся при наклонах головы. 5. Бронхит – воспаление бронхов. Как и другие инфекции, он может иметь как вирусную, так и бактериальную природу, поэтому не стоит сразу же бежать за антибиотиками. Лекарство от бронхита должен выписать врач. Обычно бронхит долго проходит, и даже после выздоровления человека без температуры 3-4 недели изредка беспокоит сухой кашель. 6. Воспаление легких, то есть пневмония – одно из наиболее опасных заболеваний. Его симптомы – высокая температура тела, сильный сухой или мокрый кашель у ребенка или взрослого. Обычно пневмонию вызывают бактерии, но некоторые ее формы обусловлены активностью микроскопических грибов. При пневмонии больной кашляет часто и подолгу, сильно напрягая вспомогательные дыхательные мышцы, иногда человек сгибается, приподнимает локти, пытаясь облегчить приступ. Если у больного высокая температура, такой приступ может спровоцировать рвоту. 7. Туберкулез – тяжелое бактериальное заболевание легких. На первых стадиях болезнь может протекать незаметно, редкий сухой кашель у ребенка или взрослого, субфебрильная температура, или вовсе без повышения температуры. Со временем показатели термометра превышают 38 сухой кашель обостряется, становится мокрым.
В мокроте могут быть примеси крови. Другие симптомы туберкулеза – плохой аппетит, слабость, потеря веса, ночное повышение потливости. Другие причины непродуктивного кашля. Гораздо реже данный симптом указывает на неинфекционные нарушения здоровья, аллергическая реакция. Если кашель не связан с переохлаждением, а проявляется при контакте с определенными веществами, вероятно, у вас аллергия. Чаще всего аллергическую реакцию вызывает домашняя пыль, шерсть животных, пыльца растений. Обычно аллергический кашель сопровождается сильным насморком и чиханием, покраснением глаз, слезотечением. Кашель заядлых курильщиков обычно глухой, может быть как с мокротой, так и без. Часто беспокоит по утрам, а также в холодную погоду. Тяжело поддается лечению, особенно если человек продолжает курить. Профессиональным называют кашель, беспокоящий людей, работа которых связана с частым нахождением в пыльных, загазованных помещениях и тому подобное. Если вы начинаете кашлять, когда ложитесь, или испытываете физические нагрузки, очень возможно, что у вас проблемы с сердцем. При сердечной недостаточности больного также беспокоит одышка, высокое давление, тахикардия. В то же время, нет таких симптомов, как повышенная температура, выделение мокроты дыхательными путями и так далее, многие онкологические заболевания, такие как рак горла, легких, гортани, сопровождается болью в груди или в горле, и постоянным сухим кашлем, который не поддается обычному лечению. Иногда при этом повышается температура тела до субфебрильных значений. В данном случае требуется консультация онколога и последующее обследование. Выводы таким образом: сухой кашель может говорить не только об инфекции, но и об аллергии, сердечной недостаточности, онкологических заболеваниях. Накопление в легких вредных веществ. Если у ребенка или взрослого после переохлаждения начался сухой кашель, который сопровождается температурой 37 и воспалением верхних дыхательных путей, очевидно, что у него ОРВИ. В этом случае можно лечиться дома, используя минимум медикаментов, антисептики для горла и носа, средства для ингаляции и промывания носоглотки. На первый план выходит обильное питье, витаминизированное питание, отдых и сон. Если же у больного, взрослого или ребенка, сухой кашель сопровождается температурой 39 С, нужно немедленно обратиться к врачу. Лечиться в домашних условиях, имея такие симптомы, опасно для здоровья и жизни. Тест: почему у вас повышена температура тела? Температура вашего тела выше 37,3. Опишите ваше самочувствие. Вас знобит, чувствуется недомогание и боль в разных участках тела, ощущение ломоты в теле. Есть и другие симптомы простуды: насморк, боль в горле, полная разбитость. Остальные симптомы выражены слабо, но слабость не позволяет встать с кровати. Когда температура падает, рекой течет пот, самочувствие ухудшается с каждым днем. Часом, вокруг вас много людей с явлениями простуды. Вы пользуетесь общественным транспортом и работаете с обществом. Да нет, температура достигает высоких отметок, выше 38,5, плохо сбивается жаропонижающим. Эффекта препаратов, любых, в состав которых входит парацетамол, ибупрофен и аспирин, надолго не хватает. Да нет, не температура либо так высоко не растет, либо сбивается лекарством больше, чем на 6-7 часов. Такое состояние уже повторяется. Недавно, до пары месяцев назад, вы чувствовали очень похожий приступ жара и подъем температуры. Да нет, помимо повышения температуры вас беспокоит насморк, головная боль, боль в горле только какой-то. Один симптом – головная боль, или боль в горле, или кашель, нет больше никаких жалоб. Есть ли у вас какая-то сыпь, локализация не важна. Да, какая-то сыпь присутствует, нет, ничего не наблюдаю. У вас есть какие-то хронические болезни, которые имеют тенденцию к обострению проблемы с печенью, почками, половой системой, желудочно-кишечным трактом. Да нет, помимо повышения температуры, вы можете сказать, что болит какое-то конкретное место, определенная часть тела, например, спина, или живот, может быть горло. Да помимо жара есть выраженная боль в каком-то месте. Нет, чувствую общую ломоту в теле или целый комплекс носоротных симптомов. Есть ли у вас выраженная боль в глазных яблоках, как будто их распирает изнутри или в грудной клетке? Нет, не могу сказать о таком, да, очень болезненные ощущения присутствуют.
Способны ли вы в положении лежа на спине согнуть шею, касаясь подбородком грудной клетки, остальные части тела отрывать от поверхности не стоит. Да, упражнение не вызывает дискомфорт, при подобном движении появляется боль в голове, затылке и или сразу темнеет в глазах.